Мурлыканье кота и тиканье часов, и времени вагон на стрелке циферблата, и детских голосов не слышно из окна, и стиснуто плечо прикладом автомата. Ты видишь странный сон, какой-то странный сон, распахнуто с шкафов и пустота квартиры. Сквозь шевеление губ мы встретимся в аду, и жизнь пойдет на сруб привенчатого мира. На мушке бродит слон, он ищет зоопарк. Мурлыканье кота все чаще и сильнее, и стрелки на часах застыли где-то там, без четверти всегда, и вновь пошли быстрее. В открытое окно крадется пустота, ты целишься в слона, желая вспомнить детство, и стрелки на часах застыли навсегда. Мурлыкавший молчит, и сам куда-то делся, слоновый топот ног похож на грохот сердца. Ты просто смотришь вдаль, привычно сквозь прицел, и дуешь на кулак, чтоб как-нибудь согреться. Густеет где-то кровь, и капает со лба, и медленно скрипит распахнутая дверца.